вопрос. Говорят, вот растет курс доллара, значит, вы обеспечиваете хорошие показатели. Я протестовываю эти данные, то есть у нас рост курса доллара средневзвешенный, ну, мы посчитали его по, скажем так, разным периодам, на 24%. То есть я беру, я отталкиваюсь, например, от начала апреля, а рост платежей 25%. То есть это первое. Курс доллара на эффективность работы таможенной системы не повлиял. То есть эффективность была за счет следующих данных. Много слышали. Я приведу примеры, два примера. На самом деле я не готов так полному анализу сейчас произнести по всем товарам. Слышали про схемы Курченко? Скандалы прошлого года о том, что не совпадают данные и так далее. Укрзарезницы, таможня. Эти схемы были поломаны. Я вам приведу пример, что, например, если по сравнению марта 2014 -го года к февралю рост официального ввоза нефтепродуктов, в частности бензины, увеличился на 83%, рост дизельного топлива на 60,59%. Данный апрельский я потом вам довести, то есть будет тоже рост. По какой причине я это говорю? То есть, если брать по суммам налогов, сравнивая апрель с мартом, мы в этом месяце дали еще на 550 миллионов больше таможенных платежей в отличие от марта. Притом я говорю о том, что цена, если мы говорим, что якобы из-за того, что мы перегнули по таможенной стоимости, неправда. Это цена биржевая, на топливо в том числе. То есть это говорит о том, что схемы были закрыты, и государство начало в официальной базе видеть официальный ввоз. И второй пример, я приведу несколько цифр. Я не говорю сейчас, что это все поломано и все идеально работает. Но просто вот вам, журналистам, будет интересно. Значит, есть такая компания JFK Ukraine которая проводит исследования потребления товара в Украине. Цифры, не скажем так, они просто очень показательные. Ноутбуков в 2013 году было ввезено на 42% меньше, чем реализовано в Украине. То есть мы сравнили нашу базу с той базой, которая не базу, а данные, просто провели исследования. Мониторы только 2013 год, расхождение 51%. То есть продано 522,4 тысячи, а импортировано официально 345 тысяч. Планшет, разница 77%. Цифровые камеры 41%. Таких случаев можно приводить много. Разговаривая с разными регионами, честно говоря, очень приятно наблюдать тот момент, что, например, львовяне первые отказались от дачи взяток. Ведь проблема взятки заключается в чем? Не только в том, что ее берут, еще и в том, что ее дают. Ну и, собственно, наша задача чтобы те деньги, которые поступали в карман, они попадали в государственный бюджет. Эта тенденция есть, и, в общем-то, те, те результаты, о которых я говорил, это, в общем-то, я надеюсь, что это изменение в головах людей, подхода, в принципе, к процедуре.